Другого вот так вот люди, причем они разного размера. Они... Разве меня. Нет, нет, нет. тоже у меня в памяти. Я резко встаю. смотрю вперед и передо мной люди. Я уже твои как стоят. Я решила дальше, потому что мне стало безумно страшно. Валера сначала озвучила. Я не понял, что она это проспала, да. да. я проспала. И видела только людей. Вот там дали задний свет ночью. А, да. Это ночью, а, а, да. Это ночью да. А и в вашу сторону. Просто они стоят в разном и... <нет>, <на самом деле>. да, Да, а потом на тебя трап еще кладут. И они все на <у> тебя вообще полный абзац. И такие приколы, типа, вот там, а мне не радуйся, что с тобой трап. Валера уговаривала меня обнять трап. Нет. Руки было не вытащить из-под одеяла. Вытащить трап. Я вообще вырубилась, открыла глаза. Ну вот один раз открыла, когда люди передо мной стояли, а второй раз открыла. Нет, ну правда, я испугалась. Я вообще, я как будто, знаете... А что ты не закричала? Испугалась. Да у меня сейчас даже до сих пор вот этот момент, как во сне. Я вскочила, у меня...